Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, хорошей, доброй песни. В эфире любимая вами передача «Искры камина». В гостях у Митрофановны. И сегодня у нас в гостях молодой южноуральский музыкант, за творчеством которого мы уже давно следим, Николай Игнатьев. Здравствуй, Коля. Здравствуйте. Коля, расскажи, откуда ты родом? Я родился в Курганской области, в маленькой деревушке. Как говорил Виталий Абрамович, туда даже автобусы не ходят. Деревня действительно очень заброшенная, можно сказать, 50 дворов всего. Ну, вообще, интерес к инструменту, к песне, это всегда, наверное, исходит от родителей, правда? Мама пела, папа пел. Ну, папа, я понял, играл маленечко, да, уже? Да, отец немного играл, ну, совсем чуть-чуть. Начиналось, наверное, все с брата моего дедушки по отцовской линии. Он играл на гармошке, первый гармонист был на деревне. Вот все свадьбы, все вечера, конечно же, проходили с ним. Получается, я перенимаю традиции. Вот все-таки генетически это заложено в моих родителях, бабушках, дедушках. А вот что из всего этого получилось? Может быть, ты споешь для нас? Начнем с балалайки, пожалуйста. Вот, давай, начнем. Песня казачья. Есть множество, кстати, вариантов этой песни, но мы исполним популярный вариант. Ты не пугайся, Сергей, у нас специально с баяном, он будет тебе мешать, но он постарается сделать немножечко приличнее, красивее, интереснее. Хорошо, я не против. Песня называется «Течет речка по песочку». Течет речка по песочку, бережочек точит. Молодой казак, атамана просит. Молодой казак, атамана просит. Отпусти же, атаман, отпусти до дому. Знать соскучилась, знать намучилась, милая зазноба. Отпустил бы да я тебя, да долго ты пробудешь, а ты напейся воды холодной, про любовь забудешь, а ты напейся воды холодной, про любовь забудешь. Пил я воду, да пил холодную, пил не напивался, а любил девушку да чернобровую, ею наслаждался. Вот идут, коня ведут, конь голову клонит. Молодого да чернобрового казака хоронят. Молодого
казака хоронят, молодого да чернобрового казака хоронят. Конечно же, большую роль в том, чтобы я поступил дальше, как бы развиваться в этом направлении. Поступил в Курганское училище культуры. Сыграла моя мама, конечно же. Она позаботилась об этом, нашла объявление в газете, что вот проходит набор. Это 16 лет тебе было, наверное, да? Да, 16 Ты лет было, переехал в кстати. общежитие, стал жить самостоятельно. Да. Вот на самом деле, что интересно, я не думал, что это вообще мое. Я мечтал быть инженером, там, археологом. Но попробовать хотелось. Вот. Ну, думаю, пока поучусь здесь годика 2, а там посмотрим. Но оказалось, что мама попала в точку. Там учили уже на инструменте. Гармонии не учили играть? Это сразу баян, наверное, был, да? Да нет, там был класс гармонии, класс баяна. Ну вот. То есть гармонь проходили как второстепенный инструмент. Вот, дополнительный как бы класс гармонии был. Но и гармонь по жизни играет до сих пор очень важную роль. Ну, давайте послушаем, как на гармошке-то научили там играть. Интересно же. Преподаватели были? Какие преподаватели? Помнишь, как звать? Конечно, Пухов Геннадий Сергеевич, преподаватель по баяну и гармонии. С ним отдельная история связана, конечно. Но об этом позже. Казачья песня «Когда мы были на войне». Когда мы были на войне, когда мы были на войне, там каждый думал о своей любимой или о жене. Там каждый думал о своей любимой или о жене. И я, конечно, думать мог, и я, конечно, думать мог, когда на трубочку глядел, на голубой ее дымок. Когда на трубочку глядел, на голубой ее дымок. Как ты когда-то мне лгала, как ты когда-то мне лгала, что сердце девичье свое давно другому отдала. И сердце девичье свое давно другому отдала. Но я не думал ни о чем, но я не думал ни о чем. Я только трубочку курил с турецким горьким табачком. Я только трубочку курил с турецким горьким табачком. Я только верной пули жду, я только верной пули жду, чтоб утолить печаль свою и чтоб пресечь нашу вражду. Эй, опа! Но видно смерть не для меня, но видно смерть не для меня. И только конь мой вороной меня выносит из огня. И только на конь мой вороной меня выносит из огня. Оп, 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 эй! Когда мы будем на войне, когда мы будем на войне, навстречу пулям полечу на вороном своем коне. Навстречу пулям полечу на вороном своем коне. Навстречу пулям полечу на вороном своем коне.
Но сейчас, наверное, телезрители подумают, что ты, Николай, родился с голосом сразу, с гармошкой. И в рубашке. И в рубашке в этой красивой. Вот не все так просто, я точно знаю. Наверное, все это вот требовало большого труда, пота. Вот учение ведь, все, эта штука-то серьезная, да? Особенно моих преподавателей, конечно же. Преподаватели, а Потому что характер у потом меня фестивали, вредный. конкурсы какие-то, концерты, да, площадки, завоевания зрителя. Вот об этом что-то где-то. Вот, кстати, об этом хотел рассказать подробнее. Как я уже сказал, мой преподаватель Пухов Геннадий Сергеевич, он приложил особое участие в становлении меня как музыканта, гармониста, в первую очередь. И, кстати говоря, все гармонисты, баянисты у него все поют. Вот так сложилось, по традиции, видимо. Дело в том, что на втором курсе Геннадий Сергеевич предлагает, а точнее уже утверждает, что Николай, мы едем на Маланинский фестиваль. Конечно, это для меня был стресс, можно сказать, и я всячески пытался отбрыкаться от этого конкурса. Но преподаватель был еще упрямее меня, поэтому мы поехали. Поехали и стали лауреатами третьей степени в номинации «Народные ансамбли». Впервые, кстати, я вживую увидел ансамбль «Частушка» Заволокинский. Но это очень богатый опыт, потому что вы посмотрели и других исполнителей, да, услышали уровень всероссийский, так сказать, и себя позиционировали в этом. А как ты оказался в Челябинске? Наверное, это тоже традиция. Мои преподаватели учились в Челябинской академии культуры и искусств. Тогда она именовалась как Челябинский институт культуры. Ну вот я знаю, что ты дважды поступал в этот институт. Ну, можно сказать и так. Можно сказать и так, потому что на народном хоре я проучился 2 года, набрался опыта. Вот, и мне захотелось чего-то большего. Здесь, конечно, роль большую сыграл Муслим Магомаев. Ну, не напрямую, конечно же. Он своим примером показал, как можно. И я решил перевестись на кафедру академического пения, но на 1-й курс. Вот, и уже сейчас являюсь выпускником Челябинской академии культуры и искусств как концертно-камерный и оперный певец. Коля, мы продолжим разговор с тобой, а сейчас зритель ждет от вас какой-нибудь песни. Если хоровое отделение, наверное, что-нибудь народное, красивое. Заводное. Есть такое. Живет моя отрада в высоком терему, а в терем тот высокий нет входа никому. А в терем тот высокий нет входа никому. Я знаю, у красотки есть сторож у крыльца, но он не загородит дорогу молодца. Войду я к милотерям и брошусь в ноги к ней. Была бы только ночка, сегодня потемней. Была бы только ночка, сегодня потемней. Эх, была бы только тройка, а тройка повеселей. Эх, была бы только тройка, да тройка Гармошка, баян – это инструменты, под которые любой простой человек учится, вернее, поет частушку. Вот есть такая форма, короткая, точная частушка музыкальная, да, форма. И поют все. Я думаю, что ты тоже. Вот ты поешь частушки? Пою. Давай послушаем. Частушки есенинские. Вот, это серьезно уже. Подожди. Я вот не слышал ни разу никаких частушек есенинских. Это просто интересно. Ну, это дело в том, обработка? что стихи
Сергея Есенина. Есенина. Музыка моя. Ну, А, как вот музыка? как, вот вы Музыка, вообще. можно сказать, народная, собранная. Ну да, музыка нормальная. Своей аранжировки. Аранжировка. Вот, как бы вот так сказал. Вот это интересно. Есенинские частушки под баян. Дуют ветры, дуют буйны из куста орехова. Ты скажи, моя зазноба, с кем вчера проехала? Разлюбезный мой товарищ, с одной ложки я лепил, с одной ложки я лепил, у меня Милочку отбил. О! Под окошком следа нету, видно, кони вымели, а моей милашки нету, видно, замуж выдали. Погуляйте, ратнички, вам последние празднички, лошади запряжены, сундучки улажены. Нет, забели цветочки, в поле приулянули. 19 годочков на войну отправили. Сядьте, пташки, на березку, на большой зеленый клен. 19 годочков здесь солдатик схоронен, здесь солдатик схоронен, здесь солдатик схоронен. Николай, вот твои любимые песни, вернее, исполнители, Муслим Магомаев, да, Лев Лещенко, Валерий Ободзинский. Валерий Ободзинский. Хотелось бы вот послушать сейчас на этой передаче сегодня одну из песен, любимых песен этих, кого-то из этих исполнителей. Ну, конечно же, первое место принадлежит Муслиму Магомаеву. Это мой любимый певец. Вот. Но исполним мы, наверное, романс «Кони, звери» из его репертуара. Мы с удовольствием послушаем, и телезрители, думаю, тоже. Там за белой пылью в замете скользя не былицей былью жаркие глаза былью не былицей очи предо мной так быстрей же птицы шибче коренной. Ой, вы кони, кони
звери, звери, кони, эх, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех. А глаза сияют, ласкою маня, не меня встречают, ищут не меня, только жгут без меры из-под темных дуг. Эй, чубарь мой серый, задушевный друг, ой, вы кони, кони, звери, звери, кони, эх, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех. Я рыдать не стану, в дурь не закучу, я тебя достану, я тебя умчу. Припадешь устами, одуришь, как дым, в полынью с конями к черту полети, мой вы кони, кони, звери, звери, кони, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех. Уважаемые телезрители, мы продолжим дальнейшую встречу с Николаем, наверное, уже в следующей передаче, там, где вы узнаете о его творческом пути, о большом, счастливом творческом пути. Сегодня он уже поет с оркестром «Малахит», и об этом в следующей передаче. Спасибо, Николай, за то, что сегодня был у нас в гостях. Спасибо. А вы, уважаемые телезрители, пишите нам по адресу 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». И будет вам песенное счастье.